Валентин Гафт. Верблюд. Корова. Нет на спине верблюда неспроста волнистый путь от шеи до хвоста. Теперь, бредя по огненной пустыне, где нет оврагов, гор, где ни куста, он вспоминает те прохладные места и ночи ждет, когда земля остынет. Нет, на спине верблюда неспроста волнистый путь от шеи до хвоста. Теперь, бредя по огненной пустыне, где нет оврагов, гор, где ни куста, он вспоминает те прохладные места и ночи ждет, когда земля остынет. Ты в Индии священна, буренушка моя, пожуй немного сена и в дальние края. Ты в Индии священна, хотя там и жара, привыкнешь постепенно, ну, выходи, пора. Ты будешь там свободный, гуляешь в основном, почувствуешь голодный, заходишь в гастроном. Никто тебя не тронет, никто не оскорбит, с газонов не прогонит, чем сможет угостит. Как будто бы не слышит, буренушка моя стоит под мокрой крышей, чего-то затая, живет себе блаженно и шепчет мне во мгле: умру я на священной, родной своей земле. Ты в Индии священна, буренушка моя, пожуй немного сена и в дальние края. Ты в Индии священна, хотя там и жара, привыкнешь постепенно, выходи, пора. Ты будешь там свободный, гуляешь в основном, почувствуешь голодный, заходишь к гастроном. Никто тебя не тронет, никто не оскорбит, с газонов не прогонит, что сможет, угостит. Как будто бы не слышит, буренушка моя, стоит под мокрой крышей, чего-то затая, шует себе блаженно и шепчет мне во мгле: умру я на священной, родной своей земле. Читайте стихи про себя и вслух, про всех и про себя, для себя и для всех.